А зараз до мене завітали гості дві чарівні жінки, дві Наталі, із бібліотеки Кропивницького. Я впевнена, що в них є що розказати нам цікаво. Отже, знайомимось. Вітаю вас, дві Наталі! І давайте вас представимо. А, перша в нас Наталя, Наталія Морква, а, Наталя Борисівна, завідувач відділу обслуговування користувачів центральної бібліотеки імені Кропивницького і Шамрай Яблонська Наталія Анатолівна, головний бібліотекар читального залу. А, доброго дня Доброго. І відразу ж перше запитання: що цікавого відбувається в вашій бібліотеці? Ну, мабуть, почну і я. Вы знаете, в принципе, мы хотели рассказать вам сегодня о нашем новом проекте, который реализуется в нашей библиотеке. Ну, в принципе, ну, наша библиотека на протяжении уже нескольких лет занимается проектной деятельностью. 2014 год был не исключением, вот, там подано было, наверное, порядка 10 проектов. И некоторые из них уже, реализация которой перешла на 2015 год. Ну а наш проект, вот немножко хочу рассказать о нем, это в конце прошлого года Международный фонд возрождения объявил конкурс проектов для Южного региона на поддержку такой такой темы это поддержка проектов цель этого этого конкурса была поддержка проектов для вынужденных переселенцев и участников АТО ну для южного региона это была Одесская, Николаевская и Херсонская область. Ну, было несколько приоритетов. Первый приоритет это была поддержка волонтерских организаций, которые оказывают помощь, в том числе и психологическую помощь для вынужденных переселенцев и участников АТО. Второй приоритет, вот как раз касаем был нас, это поддержка культурно-просветительских мероприятий, которые, в общем-то, содействуют какой-то э, толерантному отношению к вынужденным переселенцам нашего города. И третий приоритет – это как раз поддержка э, журналистов и каких-то инициативных групп, которые и э, освещают вот эту тему. Ну было подано 58 проектов, победило 11 из них. Это от Одессы и Одесской области 4 проекта, от Херсона 3 проекта и от города Николаева 4 проекта. И как раз вот один из вот таких проектов победителей этого конкурса проекта Международного фонда возрождения был наш проект, он носит такое название Библиотечный театр для диалога и понимания, услышим друг друга. И э, мы предполагаем два этапа. Это создание театра ситуации и импровизации, и организация занятий в этом театре. Это э, ораторское искусство, сценическое мастерство. И второй этап – это постановка самого спектакля. Э, наш проект будет реализовываться где-то вот 5 месяцев, февраль. И э, июнь, 19 февраля мы презентовали свой проект, и вот в июне мы уже будем отчитываться в него. Ну, еще такой момент я хотела сказать, вот почему театр, почему библиотечный театр. Потому что, может быть, потому что, в общем-то, в нашей библиотеке уже был театр. Мы имеем опыт организации таких театров. В 1991 году был организован театр книги Ювента. И я думаю, некоторые, вот, особенно Молодежь тех лет помнит наш театр. Мы работали тогда почти 10 лет. Было поставлено 30 спектаклей. Мы участвовали там в разных творческих конкурсах и даже в всеукраинских фестивалях. Там весенний ангажимент от Гипаниса до Борисми Фена. Кроме этого, в 2010 году мы участвовали в конкурсе, в форум театров. И как раз вот коллектив от библиотеки тоже был одним из победителей этого фестиваля. Ну и кроме того вот знаете сейчас как-то идет такое взаимопроникновение и психологии, и театра. И появились новые какие-то вот театры, там театр абсурда, театр психологический, документальный театр, театр угнетенных. И стали развиваться наши библиотечные и читательские театры. Ну, для молодежи это, конечно, интересно, потому что какие-то развиваются таланты, а для взрослых это, наоборот, в каком-то творческом коллективе можно забыться от повседневной вот как-то жизни. И еще такой момент, я хочу сказать, мы подумали, что вот именно театр ситуации и импровизации как раз вот поможет нам отобразить вот эту тему, тема вынужденных переселенцев, которая действительно очень сложная, но вместе с тем достаточно интересная. И еще такой момент, что это все же эксперимент. То есть таких театров не только в нашем городе, нет, в Украине. Почему не заинтересовал наш проект Международный фонд возрождения, потому что в общем им хотелось изучить как можно объединить вот, театр ситуации и премиализации и вот э, тема э, участники ато и вынуждены переселенцы Понятно Наталья, я знаю, что вы кривны к тему проекту. Да, да, да. А чему сама вы взяли эти работы? Ну, вы знаете, действительно, это приходит все по новителю. Вот я не зря немножко рассказала об этом, потому что мы обратили внимание, вот у нас э, Нобелевский цикл э, проводится в библиотеке, и я обратила внимание, что очень много людей, которые хотят высказаться э, на аудитории. И вот приходит этого проекту уже больше... Годы, и мы думали, почему люди ходят, ребята читают стихи, приходят люди, не, тол не только студенты, но и какие-то представители общественных организаций, или просто люди, которые интересуются поэзией. И удивляет тот факт, что люди просто хотят что-то сказать и высказать, вот именно на аудитории. И вот несколько сопоставилось, и Поэтому возник вот такой театр ситуации импровизации. Наверное, следует еще, добавлю э, мою коллегу, то, что этот проект будет осуществляться, театр будет иметь формат документального театра. То есть там не будет художественного вымысла драматурга. Там будет в основу спектакля, который будет готовиться и который будет конечной целью этого проекта. Э, будет подготовка э, спектакля, в основу которого ляжет жизненные истории, интервью э, людей, как говорится, обычных граждан, николаевцев, переселенцев, вот, воинов АТО. И, скажем так, то, что Наталья Анатольевна упомянула, по поводу того, что возможность высказаться, это имеет большую, как скажем так, терапевтическую сущность. Многие недооценивают силу как арт-терапии, как таковой. Хочу, наверное, упомянуть, что, как и каждое новое начинание, оно очень важно, кто является партнерами в реализации того или иного проекта. Вот нашими партнерами есть наши добрые друзья, с которыми мы уже не первый год работаем. Это общественная организация «Диалог». Вместе мы, ну, вы, наверное, горожане знают прекрасно эту общественную организацию, которую возглавляет такой неутомимый неравнодушный человек Янина Ковальчук знают по тем проектам, которые осуществлялись ранее. Это помощь онкобольным деткам нашей областной больницы. Это помощь женщинам, которые находятся в сложной ситуации как социального, так и психологического плана. В частности, с этой организацией общественной мы вместе осуществляли уже такие проекты, как внедрение арт-терапии на Николаевщине. И в частности, на нашей, в базе нашей библиотеки осуществлялся в 2010 году проект ⁇ Классическая и компьютерная арт-терапия ⁇ То есть с помощью методов изобразительного искусства, которые руковод... ну, ведущими в этом проекте были психологи, терапевты, то мы были свидетелями такого-того эффекта. Которые мы увидели в конце, когда люди в основном это были женщины, женщины разных возрастов, когда они испытывали раз жизненных проблем, то есть какая-то неустроенность в личной жизни, проблема на работе, проблема взаимоотношений в семье. Но с помощью изобразительного искусства, то есть, когда человек творил, человек, так сказать, и под, как говорится, под кураторством психологов, ну, специалистов. И человек вот с помощью творчества выплескивал на гора вот, э, и э, свои какие-то э, сложности. И потом психологическая коррекция шла. И мы видели, что потом еще успешные истории после окончания этого проекта, когда у многих улучшалось и психологическое, и моральное состояние. Ну, не зря психологи говорят, что в этом, э, как говорится, сути процесса ⁇ это арт-терапия. Существует ну, даже обычная психология, это, скажем, физиология. Мы э, все заняты ежедневными проблемами, скажем так, жизненной суетой, решением каких-то жизненно важных проблем, связанных с трудоустройством, с каким-то... Э, ну сами знаем, из чего состоит наша жизнь. Вот. Но при этом, как говорится, правая половинка нашего мозга, которая отвечает за творчество, она остается как-то невостребованной. И вот этот вот дисбаланс, и получается, что человек, так сказать, весь нагружен стрессами, и который не имеет никакого выхода. И в частности, вот как сейчас, в данном случае, этот проект, о котором мы сегодня пришли говорить, то в его основу тоже ложится арт-терапевтический эффект, но только уже с помощью драматерапии. И еще нам, как говорится, повезло, что нашим режиссером, драматерапевтом является интереснейший человек. В нашем городе ее тоже прекрасно знают. Это Лариса Анатольевна Калинина. Она кандидат педагогических наук. Она режиссер, драматерапевт, доцент. И она член Восточно-Европейской арт-терапевтической ассоциации. И да, Николаевцы, наверное, были свидетелями в позапрошлом году, в конце 2013 -го года, по Николаевским разным площадкам прошел такой интересный спектакль, документальный спектакль, шел трамвай. Когда тоже, вот похоже, с помощью вот, ну, методов документального театра была поставлена такая мини Пьеса, где участниками этого спектакля стали ну, образы наших вот Никола... Николаевцев, которые мы ежедневно видим в трамвае. Но в данном случае вот, мы нашим, по нашему новому проекту спектакль в мае, мы еще всех пригласим наших Николаевцев, дополнительно сообщим о том, что у нас получилось в рамках этого проекта. А сколько часов проводится проект? Пять месяцев. 5 месяцев. Да. И уже, кстати, есть рабочее название у нас, дом пока рабочее, но мы готовимся. И когда он завершится? В июне месяце. Ну, в мае мы, получается, поставим спектакль, он пройдет на разных площадках города. А в июне это уже такие административные функции, как под, подведение итогов, какая-то методическая функция. Ну, то есть будем все это. А пока по вторникам и четвергам проходит занятия с 16 до 18. Проходят... Такой анонс запрошиваем у всех. В да, Центральной городской библиотеки Кропивницкого. обмажня килькости людей есть? уже и сколько уже э, ну если на презентацию проекта, о которой я уже вспоминала, э, э, говорила 19 февраля пришло, конечно, около 100 человек там, но мы были немножко в шоке, потому что э, тренеру достаточно тяжело было работать с такой большой аудиторией. Сейчас более, ходит больше 20 человек, и что интересно, ограничений абсолютно нет, ходят учащиеся, ходят студенты, и вот последнее... а вы будут ходить да, кстати, что интересно, последнее время появились женщины, кто постарше. Вот это тоже радует тот факт, что э, такие вот пенсионерки и э, тоже еще интересно, что наконец-то э, заинтересовались нами э, нашим театром и как раз те люди, на которых и была направлена наша деятельность, это переселенцы. И сейчас идет процесс, ребята учатся, берут интервью, действительно обстановка. И знаете, когда э, появляется чувство что ты сделал какое-то вот хорошее дело когда ребята вот одно на занятии всегда одно из упражнений которое проводится во время этих занятий с чем ты пришел сюда на занятие, с каким настроением и в конце заключая что ты вынес с этого занятия и слышишь эти где-то когда они говорят да я расслабился я ушли все проблемы и действительно действительно люди расслабляются и получают удовольствие от занятий. Ну и я повторяюсь, а ты вот, чувствуешь, что ты mm. что-то сделал хорошее в этой жизни, как раз вот да, этот театр. Вот даже по последнему занятию, мы, кстати, театр организовал страничку на Фейсбуке, в социальных сетях, и информация, вы сами знаете, сейчас социальные сети, она очень быстро распространяется, и как раз это еще один возможность найти единомышленников нашего театра. И там как раз на этой страничке выставляется вся информация о встрече, которые у нас проходит с фотографиями, чтобы те, которые не попали на первое занятие, могли увидеть, заинтересоваться и прийти на последующее. И вот даже по последнему занятию, как Наталья Анатольевна сказала, что в начале и в конце идет как срез с какой-то информации с участников то уже обнадеживают те фразы, которые говорили участники. Да? То это занятие позволяет на два часа, хотя бы один мальчик сказал, на два часа от, отвлечься от компьютерной зависимости. Да. Другая девочка сказала, что это мне дает возможность чувствовать себя увереннее вот в своем паблисте, то есть там, где она в обществе представлена, то есть среди студенческой среды. И из последних вот дамы, дамы уже постарше, то есть ну, пенсионер, Борисовна, там разного возраста, не только пенсионерки, но, например, и нашего возраста. Да, мы пришли то, как раз вот одна дама из зоны тех событий, она сказала, что мне это занятие вот сегодня наполнило энергией, которая дает возможность жить. Ну, как-то такие фразы дорого стоят, мне кажется. Наталья Борисовна, вы выполняете функции менеджера организатора этого проекта. Ну, по задумку Натальи Батуриной, да. А Какая финансовая часть на этого проекта? Ну, скажем так, любой проект, который, как говорится, над которым приходится работать, он подразумевает, что какую-то часть дают грантодатели, а какую-то часть мы должны вложить свою. Свою вот на нашей базе библиотеки это помещение, да, это, так сказать, затраты коммунального характера. Ну, конечно же, большую часть дал Международный фонд возрождения. И, скажем так, наверное, наш проект еще и, как сказать, понравился организаторам конкурса тем, что он финансово не очень, как говорится, мы не очень жадные были. Мы больше, так сказать, работали над функцией, ну, скажем, принести полезное, нужное, чем какой-то вот момент обогатиться. Ну, радует другое, что для всех участников этого театра ну, эти все занятия бесплатны. То да. есть это подкупают, потому что в наше время получить, так сказать, новые навыки сценического мастерства, актерского мастерства, сценической речи, например, ну это тоже какой-то элемент поддержки. Ну с другой стороны мы уже там фотоаппарат купили, видео записывает, это конечно очень важно, потому что ребята должны видеть себя со стороны и то, что они делают, это это должно обсуждаться, и поэтому тот же фотоаппарат с видео нам очень сейчас помогает в работе, тот же флипчарт для тренинга, все равно вот какой-то ну, подспорье да, на наша библиотека как раз вот она сильна тем, что э, участвует во многих проектах, и таким образом, э, ну, то состояние финансов, в котором находится библиотека, мы носим свою лепту, привлекать дополнительные финансовые средства. То есть не из государственного финансирования, не из финансирования местного бюджета, а стараемся привлечь средства независимых грантодателей. Ну, это тоже, мы считаем, это помогает сэкономить деньги городской общине. Ну, вот такое, э, может быть, завершальное питание. Що очікуєте саме від цього проекту? Що очікує бібліотека від цього проекту? Ну, ви знаєте, звісно, бібліотека, ну, бібліотеки в принципі было всегда дело до проблем своей громады. И мы, эта тема для нас не нова. Вот на протяжении всего 2014 года проводились самые разнообразные акции. Там, по сбору книг вот мы собирали книги для районов освобожденных. Мы собирали средства, вещи для участников АТО. Проводились разнообразные акции, выставки, встречи. И то есть это как бы наш просто библи... вклад нашей библиотеки, то большое дело, которое делается сегодня. Ну и надо, наверное, конечно, учесть то, что мы сами э, приобретаем новые знания, да, новые навыки, которые нам, особенно библиотекам, особенно раньше не присущи были. Да, потому что мы сейчас являемся ну, центром коммуникации в городской общине. Э, особенно наша площадка Центральной городской библиотеки является местом, куда обращаются общественные организации с разными инициативами городскими. Вот. И получается, что мы будем стараемся быть современными, а не просто, так сказать, да, э, и нарушаем стереотипы, обычные, которые присущи, которые обычно люди считают, что библиотека, библиотека ⁇ это библиотека. место хранения книг и не более. Мы разные. И еще раз приглашаем ребят, мы открыты. Не только ребят, но и мальчиков и девушек, взрослых на да? Так, вы можете щось побажати нашим телеглядачам ось на другую камеру? На другу на другу на другую камеру. Ну, наверное, хотим пожелать всем нашим горожанам мира, благополучия, психологического и физического здоровья. Так, я нагадую, что у меня в гостях были две Натальи из библиотеки Круповнычку.